НАТО официально заявит, как именно Альянс будет наказывать нашу страну. Слушайте, руководство ЕС и НАТО ежедневно обвиняют Россию в провокации. Но это их делает более святыми в их страдании, чем наши жители Курской области. Сегодня, к сожалению, не сможем разрешить работу больших крупных торговых центров. Благополярный мир мы будем строить без Запада. Друзья, друзі! Мене звати Олена Курбанова і я надзвичайно рада вас вітаю в эфире YouTube-каналу Курбанова Лайф. Це Ваші улюблені щоденники ще за френика. Я саме так вирішила, що має назватися наша рубрика, тому що це давним-давно більше і набагато значуще, аніж просто антипропаганда. Але як і завжди, незмінним лишається наше прагнення заволодіти всією вашою увагою і, звісно, отримати додаткову допомогу і підтримку. Тож не забувайте, друзі, лишати ваш лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Пупан Олег, Коментуйте, почути побачення, і звісно, пам'ятайте, як сильно нам пощастило. Що мы з вами не росіяни Трамп президент США только что впервые публично прокомментировал инцидент с дронами в Польше. Сказал, что так не должно быть, но к сожалению случается. Ну, то есть прокомментировал сдержанно в Европе. При этом истерика, которая кажется, не только не затихает, а становится все более звучной. Польский премьер Дональд Туск анонсировал, что НАТО уже сегодня уведомит реакции альянса на инцидент. Это должно случиться примерно через 30 минут. То есть НАТО официально заявит, как именно Альянс будет наказывать нашу страну. Президент Польши Навродский обещает увеличить и без того раздутый военный бюджет до 5% ВВП. В Берлине сообщили, что ВВС Германии уже начали патрулировать воздушное пространство Польши. Макрон тоже пообещал отправить в Польшу три французских истребителя Рафали заявил, что Европа не поддастся российскому запугиванию. Усилить польское ПВО обещают также Британия, Нидерланды, Чехия, Швеция. Евросоюз вызвал временных поверенных делах России и Беларуси. Москву и Минск осудили за инцидент с БПЛА и пообещали дальше поддерживать киевский режим вызывают наших дипломатов и европейские страны. Первой была сама Польша, затем Нидерланды, Испания, Бельгия, Румыния, Финляндия, Германия, Франция. При этом панику всей Европы вызвали не ударные дроны, а ППЛА ловушки, пустышки без боевой части. Варшава официально идентифицировала беспилотники, чтобы сбить эти дешевые герберы без боевой части в небо. Подняли истребители пятого поколения в 35, которые использовали ракеты AIM-9 стоимостью почти полмиллиона долларов каждая. Успокоить европейцев за океана. В самом деле пытается Трамп. Он заявил, что инцидент с залетевшими в Польшу беспилотниками мог быть просто ошибкой. Нью-Йорк сообщает, это показывает отстраненность США от защиты восточного фланга. Ну, то есть Вашингтон как бы перекладывает вопрос защиты Европы на плечи самих европейцев и, очевидно, не желает эскалации. Зеленский заочно спорит с американским президентом. Говорит, что дроны в Польше не случайно. Коварная психологическая операция русских, чтобы запугать НАТО. Не верят в ошибку, и приехавший сегодня в Киев глава МИД Польши Сикорский Кроме него в украинской столице гости из Лондона неожиданно принц Гарри. Зачем? И новая глава МИД Британии Купер. Ожидается, что она объявит вот-вот о новом пакете помощи киевскому режиму. Пакеты все меньше и меньше. Этот новый ожидается составит 190 миллионов долларов. Ну і продовжується дуже погана, просто жахлива вистава. Там де росіяни намагаються сказати, що вони не розуміють, що сталося у Польщі. Вони не запускали ніякі безпілотники. Це взагалі не їхні безпілотники, та й Польща не їхні. Вони взагалі не розуміють, що відбувається. Зрештою, від 2014 року вони ж чудово відкотали основну програму. Я ні, яхат, ні моя зелені чоловічки нас там ні. Тож і тепер, коли піскова питають про ситуацію в Польщі, він каже, не знаходить ніякої аргументації з приводу атаки російських дронів. І каже, що з усіма питаннями краще звертатись до Міноборони, бо він некомпетентний. Тим часом білоруська сторона підтвердила, що безпілотники були російськими, зрештою, модель, все як вони виглядають, все, що всередині, ті гербери, герані і шахеди, то ніщо не спутаєш Но за різними оцінками, тієї самої ночі до Польщі залетіло від 10 до 20 безпілотників. Ну а у НАТО вирішили, що це не напад на країни альянсу. Це так, просто інцидент. заявил, что над Польшей были сбиты представлявшие опасность дроны и назвал их российскими, не приведя при этом никаких доказательств. А он также сообщил, что Польша попросила НАТО запустить четвертую статью договора Альянса о консультациях. Дмитрий Сергеевич, не может ли инцидент с дронами оказаться провокацией, чтобы встретить Варшаву в конфликт с Москвой? Вы знаете, в данном случае мы не хотели бы никак комментировать, это не в нашей компетенции, и это прерогатива Министерства обороны Российской Федерации. Дмитрий Сергеевич, рейтер, позволите? Вы сказали, что комментировать инцидент с дронами не в компетенции Кремля и посоветовали обратиться в Минобороны, но руководство ЕС и НАТО уже обвинило Россию в провокации. Вот на это вы можете что-то ответить? Слушайте, руководство ЕС и НАТО ежедневно обвиняют Россию в провокации. Чаще всего даже не пытаясь представить хоть какую-то аргументацию. От дивовижно, скільки б Соловйов не намагався нас порівнювати із Хамасом, якось не клеїться. Звісно, ми завжди маємо бути нікчемними. Такими знаєте, терористами в тапках, але ми на Росію не нападали. Соловйов намагається зробити вигляд, що Росія це Ізраїль, але я дико перепрошую: альо напали на Ізраїль і напали на територію України. Але безкінечно Соловйов хоче, щоб Росії дозволили робити те, що робить Ізраїль в секторі Гази із Хамасом. А ви щось інше робите з нашими регіонами? Ви якось інакше нас обстрілюєте, тільки ці ті борються за своє виживання і хочуть вбити тих, хто кидає виклик самому Ізраїлю. Ми кажемо: Живіть, ми взагалі не цікавимося вашим життям. Нам плювати, що відбувається в Росії, тільки до нас не лізьте. І славйов. І інші російські пропагандисти безкінечно намагаються продати і Курську область, і стражданих кроку Сітіхолу, тільки ми там нічого не робили. Скільки би російські пропагандисти, в яких в руках знаходяться багатомільйонні, пробачте, багатомільярні засоби масової інформації, методи впливу, і ПСО, і часто вони справді виграють, але в маленьких локальних компаніях проти нас все одно, незважаючи на цей ресурс. Они так и не смогли убедить мир, что агрессоры мы, а не они. У Израиля есть право защищать себя после амерзийского теракта, а у нас нет. У нас нет. Что, жизнь несчастных израильтян, погибших 7 октября, более ценна, чем жизнь россиян, погибших в Крокус-Сити? Чем жизнь тысяч убитых на Донбассе 2014 -го года? Чем жизнь сотен погибших уже сейчас? в Курской губернии, взятые заложники Хамасом, страдают ужасающе. Но это их делает более святыми в их страдании, чем наши жители Курской области, которые взяли в заложники укранацисты, которые держат у себя. А Скотт Бессент, который требует вторичные санкции, может откроет свою грязную пасть и потребует санкции против Израиля? А тим часом у Білгороді другу добу СВО йде за планом наступ. Фантастичний, і як каже Маргарит Сіманян, яка такий невідомо чим завершилася її операція. Вони ще в перші тижні перемогли Київ в Білгороді Про це настільки начувані, настільки обізнані, що другу добу там закриті всі торгові центри, а школи переведені на Дистанційний метод навчання і все через атаки безпілотників, як повідомляє губернатор Білгородської області Гладков, ситуація залишається важкою по обласному центру за останню добу було випущено 41 дрон. Я перепрошую, мене коли друзі із кордону питають: ну що, була важка ніч у Києві і в області? і... Я кажу, та навіть не считается, даже до сотні, не дотянули, а в них 41 дрон. Поранено каже Гладко в щонайменше четверо місцевих мешканців. Ну і через загострення в цілому ситуації саме тому все прикрили і на дистанційне навчання перейшли. От тільки а чи не час говорити про те, що СВО має завершуватися? Бойові дії мають бути призупинені, бо якось до того як Росія вторглася на територію України. Ниякие чужие дроны на территории России не залетали. Здравствуйте, дорогие друзья. Э, тяжелая обстановка сейчас в в Белгородском районе. Э, очередная массивная атака беспилотных летательных аппаратов. Прошу вас максимально внимательно относиться к информации, которая поступает из телеграмма канала, извещающего о движении вражеских БПЛА. Я надеюсь, что вы все подписаны на этот канал, потому что он действительно спасает жизнь вам, вашим близким. Сегодня, к сожалению, не сможем разрешить работу больших крупных торговых центров, как и вчера. Школы э, работают у нас в дистанционном формате. Если есть возможность, дети максимально должны оставаться дома, как те, которые ходят в детские сады, так и в школе. Но если возможности такой нет, э, учителя воспитатели все на своих местах, в детских садах и школах, и при соблюдении максимальной безопасности при передвижении из дома в школу или в детский сад, они готовы вас принять. Вся информация будет представляться максимально в максимально быстром и оперативном формате, как и всегда. Главное – это безопасность ваша, дорогие друзья, ваших близких, в первую очередь детей. Поэтому внимательно, внимательно относимся к ситуации. І реагірую із газя і яка поступає нам всім добрий день, здоров'я. Лавров переповідає історію, як у Путіна спитали, який буде світ: західний або східний. Ну, в тому сенсі, що про західний чи просхідний. На що пиня, який 25 років знаходиться в політиці, і певно, точно є одним із найдосвідченіших політиків. Каже, світ буде багатополярним в цей момент. Мені завжди хочеться запитати: слухайте, ну назвіть якісь центри притяжіння. Що це окрім Вашингтону і Пекіну? Певно, росіяни Лавров, пиня думають, що це Москва, але ні. Сам Лавров каже, що це дуже і дуже хороша відповідь для тих, хто казав, що багатополярний світ ми будемо будувати без заходу чи без сходу. Мовляв, якраз про багатовекторність. Багатополярність і говорили на Алясці, де пройшли фантастичні перемовини. Ну там після цього якраз Дональд Трамп вже встиг навіть сказати про те, що Росія, Іран, Північна Корея і Китай все всі вони одна вісь зла, що власне показує, що там хочуть не багатополярності, а одновекторності. Тож здається, що в кожній столиці просто брешуть, коли розповідають про багатополярність. Еще отметить, конечно, президент сказал в Владивостоке, отвечая на вопрос, какой сейчас мир, западный или восточный, будет, будет расцветать, он сказал, будет мир многополярный. И это очень хороший ответ тем, кто в последнее время, в том числе в нашем научном сообществе, стали говорить о том, что многополярный мир мы будем строить без Запада. Но мы живем на очень маленькой одной планете. И это в западном стиле было выстраивать берлинские стены, условные стены между собой и нашим огромным евразийским пространством, вот, которое было Советским Союзом, а теперь вот постсоветским пространством является. Мы никаких стен не хотим выстраивать. Мы хотим работать по-честному, и если наши собеседники готовы к этому же, на равноправной, взаимоуважительной основе, мы готовы к диалогу со всеми. И это, кстати, сказать, очень ярко показали переговоры на Аляске между президентами Путиным и Трампом. Отличие этой администрации и от своих предшественников в период правления Байдена, и от многих европейских так называемых лидеров заключается в том, что они не только готовы слушать, они готовы слышать. И разговор в Анкаридже показал, в том числе и понимание президентом Трампом его командой необходимости решать все вопросы, в том включая украинский кризис, на основе уважения национальных интересов, законных национальных интересов всех участников. И на тему, друзья, на все. А вы звездушная забывают оставлять сви подписывайтесь на YouTube канал Курбануллаева. Коментуйте, почути й і побачити. І пам'ятайте про те, що ми завжди дякуємо всім, хто підтримує незалежну журналістику. Підтримати команду і роботу youtube каналу «Курбанова Лайф можна з допомогою реквізитів, які ми завжди лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором youtube каналу Курбанова Лайф. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі!